Здравствуйте! Сегодня с вами, как всегда, Наталья Дульнева, историк-медиевист из Львова, Украины, и я веду блог о катарах и катаризме. Мы говорили в прошлый раз о том, что основой богословия катаров является христианский дуализм, но дуализм добрых людей это не ну, набивший все москому этический дуализм добра и зла, хотя такие компоненты -то тоже есть. Просто хочу напомнить, что это дуализм, который происходит не из манихейства и тем более не из аристократизма. Это дуализм происходящий из Евангелии. Сегодня мы с вами ведем разговор из очень интересного места. Это селение современное, которое называется Лекабан, но в средние века здесь не было селений. Само слово это означает хижины, то есть здесь были луга, здесь были поля, выпасы, а средневековые села находились по э, разные стороны у подножия гор. Вот, например, вдалеке здесь виднеется селение Шатаверден и даже замок Гуден, один из двух замков этого селения. А с другой стороны, э, где идет дорога и одна из дорог, ведущих к Монсегюру, это тоже старинное селение Верден. Христианский дуализм добрых людей состоял в том, что они противопоставляли Бога и этот мир, согласно словам Евангелиста Иоанна, поскольку у нас теперь идут такие анонсы от чем будет этот блок подробнее, то в этом выпуске я немножко э, расскажу побольше о богословии катаров и как с их точки зрения возможно христианское спасение. Так вот, э, с точки зрения добрых людей, э, человеческие души – это ангелы Божьи, э, это, собственно говоря, и есть сами ангелы, которые находились в Царстве Божьем, они родом из Царствия Божьего, но э, древний дракон символ зла, дьявола, э, который пытался взять штурмом царствие и был побежден и, и не сверкнут архангелом Михаилом, увлек за собой в падение часть этих ангелов. Это, собственно, и были э, человеческие души. Он увлек их в этот мир, и в этом мире он облюк их в тела как говорили добрые люди, и как часто пишется, собственно, не только в Евангелии, но даже в Библии, это одежды кожаные, это телесные тюрьмы, это тела из плоти, тела из глины, одежды из плоти, по-разному называли материальные человеческие тела. И в этих телах из плоти эти души Божьи, эти падшие ангелы, они спят, полностью забыв о своем божественном происхождении и своей ангельской природе, будучи пленниками этого мира, э, э, мира, где князем которого есть Сатана, мира, в котором царит смерть и тление, э, эти падшие ангелы, как говорится в одном из Псалмов, забыли Иерусалим, забыли свою небесную родину. Но вот грядет спасительное искупление. Говоря об искуплении, катарские проповедники очень часто использовали символ пастыря доброго, пришедшего искать погибших или утраченных овец израилевых. Он пришел спасти погибшее, как говорит Евангелие. Он пришел освободить народ Божий, и под овцами Израилевым под народом Божьим добрые люди интерпретировали Евангелие так, что эти фразы означают не еврейский народ, не иудеев, а всех людей, поскольку их спасение, спасение всех ангелов Божьих, это универсальное спасение и Бог Пастырь добрый – это символ Иисуса Христа. Бог послал Сына Своего в этот мир, чтобы спасти э, падшие души, чтобы спасти других Своих детей. Это и есть основа э, катарского христианства, христианства добрых людей. Здесь мы с вами подходим к основным вехам э, христианства добрых людей, христианства катаров. Итак. Э, Миссия Христа в этом мире это пробудить спящие души спящих ангелов благой вестью Евангелия, напомнить им об их божественной, божественном происхождении и ангельской природе. Также рассказать им о универсальном спасении, о спасении всех людей, поскольку все люди это Божьи дети, и Он не хочет потерять никого из них. Далее, это сам путь спасения, то есть путь крещения, да, водой, но прежде всего это духом, тем самым духом, который получили апостолы во время Пятидесятницы, как говорили богословы, обжигающее дыхание, поэтому иногда его называли крещение огнем. Вот эти вот моменты это, как я говорила, есть основные вехи богословия катаров в области спасения. Но и хочу пояснить еще один момент, который очень разделял концепцию христианского спасения у добрых людей и у ортодоксальных христиан, у католиков и у православных. В античные времена, еще до, во времена раннего христианства, еще до того, как был принят на соборах символ веры, было много концепций о природе, много концепций о природе Христа и очень много споров о природе Христа. И добрые люди как будто хранили в своем богословии отзвуки одной из этих концепций, которая была побеждена и которая была отвергнута ортодоксами. Это так называемая концепция докетизма, то есть концепция о божественной природе Христа. Были в концепции о человеческой природе, богочеловеческой, божественной. Вот концепция о человеческой природе победила, она стала официальной в католицизме и в православии, но именно концепция о божественной природе Христа, она господствовала у добрых людей. Но это была не античная идея в чистом виде, они тоже интерпретировали ее по-своему, у них была своя логика. Логика это состояла в том, что если э, тела человеческие были слеплены князем мира сего, то посланец Божий, Сын Божий, которого Бог послал в этот мир, не мог облечься в это э, тело тления, э, в эту телесную тюрьму, потому что таким образом он мог попасть бы под влияние князя мира сего. Э, Сын Божий был чисто божественным бытием. бытие. Э, он пришел для того, чтобы указать людям путь к спасению, а не для того, чтобы страдать и умереть на кресте. Потому что страдание и смерть ⁇ это средства зла. А Бог, который с точки зрения добрых людей не имеет ничего общего с этим миром и с князем мира Сего, он не может использовать средства зла даже для благой цели. Поэтому, хотя многие школы катарского богословия расходились в интерпретации того, мог ли Христос страдать на кресте и до какой степени он мог испытать опыт смерти, но все сходились в том, что он пришел на, э, в этот мир или в божественной чисто природе, или э, по видимости в человеческом теле, потому что эта э, как бы видимость человеческого облика служила своего рода маской тенью, которая должна была скрыть его божественную природу от князя мира сего, чтобы он до поры до времени не изгнал его, и не нашел, не изгнал его из этого мира. И чтобы Христос имел как можно больше времени для того, чтобы рассказать людям о пути спасения и показать его. И этим путем спасения был путь праведности и истины, как его называли добрые люди.